От як ви думаєте, чого і ще зараз не вистачає Росії? З учетом того, що війна в Україні пішла зовсім вже як ні шатки, і валки, і перспективи ніякі взагалі вже не проглядаються, правильно, срочно придумати собі проблем на якихось інших напрямках. Не навоювалися, рвуться в бой. Но вони вже опитні, вони як рвуться? Вони не рвуться там, де вони моментально відхватять звіздюлей. і рвуться якось так, щоб не сильно було заметно, що вони рвуться. Ну вони рвуться. Вернее, даже так. Что... Нарываются. Ну, скучно им. Украина это проходная задача. Никто панькаться не будет. Соскин о заменах Минобороны РФ. Украина для Белоусова, новой глава Минобороны РФ, это текущая задача, проходная. Основная задача это выйти на разрушение государств золотого миллиарда. Северная часть Балта-Черноморской дуги Литва, Латвия, Эстония, Финляндия, Польша, Сувалкский коридор, Калининградская область. Не зря же Алиханова взяли в правительство бывшего губернатора Калининградской области. А он что там отстоял Калининград в тяжких битвах? А нас ним так пугають? Верні навіть не нас. Ми Росією, як ви поняли, вже і не З нами вона вже практично розібралася, вже їй забувати про нас потихеньку стало. І її на більше, на більше проблеми починають тягнути, желательно десь подалі від нас, тому що тут у них як -то дуже сильно горить, і їй дуже хочеться, щоб горіло ще у когось ще десь. Минобороны предложила изменить границы России в Балтийском море. Минобороны России предложила изменить морскую границу в Балтийском море. Минобороны сочло неактуальным перечень координат побережья и островов России в Балтийском море от 1985 года и предложила его обновить. Нынешняя граница в море не соответствует географической обстановке, сочли военные. Ну вот сочли вони себе, еще две недели назад. И им абсолютно пофиг, то, что думаю по этому поводу. Бо, ну вот не понравилась им их граница в Балтийском море. Яке після вступлення Швеції і Фінляндії в НАТО стало взагалі внутрішнім морем НАТО? На дальній гальорці якого болтається яка-то Росія, як, Россія, як в полонки, їй не подобається просто болтатися. Вона там хоче всіма повелівати. Їй, я ще раз повторюсь, їй абсолютно пофіг, що там ще хтось знаходиться. Россия решила сдвинуть госграницу в Балтийском море рядом с Литвой и Финляндией. Российские власти приняли решение расширить территориальные воды страны в Балтийском море рядом с государственной границей с Литвой и Финляндией, следует из проекта постановления правительства, опубликованного на портале правовых актов. Согласно документу, который подготовила Минобороны, Россия намерена объявить своими внутренними морскими водами часть акватории на востоке Финского залива, а также близ городов Балтийск и Зеленоградск в Калининградской области. Вот решила себе Россия в вот одностороннем порядке, что-то где-то куда-то сдвинуть, как вот у нас, да? Что-то выдумывала, что-то там пыталась как-то объясниться всем, в том числе и самой себе брехала, но на самом деле, это тупая захватническая война средневекового уровня. И вот Россия подумала, а что бы что-то подобное не провернуть и где-то по северней. Бо, как правило, такие идеи, даже с учетом их дурацкости, это предмет долгих, нудных переговоров с соседями. Мнением мягких Россия даже не поинтересовалась, потому что не царское это дело. Как она считает, все, что им надо, она им только что уже показала. Постановление Совмина СССР 40-летней давности, регулирующее границы на Балтике, Минобороны предлагает частично признать недействующим раздел Балтийское море. Документ о пересмотре границы, который пока официально не комментировали МИД Финляндии и Литвы, был представлен на общественное обсуждение практически одновременно с началом учений по применению тактического ядерного оружия. Российская Минобороны объявила, что они стартовали в Южном военном округе с участием комплексов Искандер и авиации, вооруженной ракетами «Кинжал». Цель учений – подготовить личный состав к применению нестратегического ЯО, а также ответить на провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц, заявила пресс-служба ведомства. О, а это то, что я вам раньше говорил. Россия настолько впечатлилась своими ядерными учениями, что что-то сама для себя решила, что все остальные ними тоже впечатлились. А значит, под шумок можно быстренько у кого-то что-то оттяпать под боком у стран НАТО, которые сейчас, как сама себе решила Россия, что они сейчас даже не пикнут. А вони чого то пікають, тебе? На следующий день после публикации проекта Литва вызвала временного поверенного в делах России Александра Елкина для дачи объяснений. Литовский глава службы охраны государственной границы Рустам Любаев назвал возможный пересмотр водных границ провокацией со стороны России. Министр иностранных дел Литвы Габриэлюс Лансбергис написал в социальной сети X: Проводится еще одна российская гибридная операция. На этот раз с целью посеять страх, неуверенность и сомнения по поводу намерений России в Балтийском море. Это очевидная эскалация против НАТО и ЕС. И на нее должен быть дан соответствующий жесткий ответ. Подобным образом отреагировали и другие страны, имеющие выход к Балтийскому морю. Например, премьер-министр Швеции заявил, что Россия не может в одностороннем порядке принимать решения о новых границах. Россия не может? Это вы про какую Россию сейчас? Да Россия может все, что она хочет. И даже то, что она не хочет, и даже то, что она не может. И я как-то очень обижаешь, что ей при этом приходится по этому поводу сейчас с кем-то объясняться, с какой стати вообще. В МИД Эстонии вызван дипломат РФ из-за инцидента с буями на реке Нарва. Временный поверенный в делах России в Эстонии Ленар Салимулин в пятницу вызван в эстонский МИД. Ранее МИД Эстонии заявил, что в ночь на 23 мая российская пограничная служба в одностороннем порядке сняла световые буи, установленные Эстонией для демаркации границы с Россией на реке Нарва. В эстонском дипломатическом ведомстве считают это провокационным пограничным инцидентом, который хорошо вписывается в более широкую модель провокационного поведения России, в том числе на границах с соседями. Эстония намерена потребовать возвращения боев. Не буя себе. Вы там что вообще себе возомнили? Россия всего-то на все. Решила подвинуть границу с вами туда, куда ей больше нравится. А вы там каких-то боев понаставляли. Да она вам сейчас счет выставит, что ей пришлось своими руками вот эти ваши непонятные обозначения убирать. Кто вы вообще там такие? А, это Российское море, она там что хочет, то она и делает. Истребители НАТО трижды сопровождали российские самолеты. На минувшей неделе истребители миссии воздушного патрулирования НАТО в странах Балтии трижды поднимались в воздух для идентификации и сопровождения российских самолетов, пролетающих через международное воздушное пространство, сообщило в понедельник Министерство обороны. Это же кто кого сопровождал? Это Россия не поняла, кто вы вообще там все такие, да вот и хочется летать. И делается она не потому, что она что-то там нарушила. Россия, как известно, она никогда ничего не нарушает. Просто ей обидно, что вы все непонятно что ей такую хорошую не любите. В Москве открыта выставка об истоках русофобии в Финляндии. 30 мая в Москве напротив посольства Финляндской Республики рядом с метро Парк Культуры была открыта выставка российского военно-исторического общества «Эпизоды финской русофобии». А главное, насколько вовремя вот это все. Да, вот как раз сейчас Россия одной рукой пытается изобразить себе такие какие-то невинные личико, доказать всему миру, что она за мир, а все остальные просто оговаривают. А она, ж, а, а она вся такая хорошая, она никому ничего поганого Ніколи не делает, не провоцірує. А вокруг неї одні сплошні русофоби. Причому не там, то, де в Балтійському регіоні, а кругом. Там навіть ну, не знають, що вони русофоби. А Росія ж вся така хороша. Дружественные в кавычках режимы Средней Азии могут перерасти в подобие киевского. Тюренков указал на тревожный факт. Идеолог Тюренков обратил внимание на тот факт, что в любой момент нынче дружественные нам среднеазиатские государства могут превратиться в подобие Украины. А вы тоже это заметили? Да? А как вы думаете? Вот, когда вы всех подряд вокруг себя начинаете в чем-то подозревать, обзывать, провоцировать, это куда ваших соседей толкает? Ваши дружеские объятия? І визиває різке желання вам яких-то поджопників надавати, тому Росія їх ніколи не жде. Вона сама намагається ці поджопники собі спровоцити, навіть від тих покладістих сусідів, які про таке даже не задумувалися, а прийдеться. Алма-Ата, русская крепость. Вице-спикер Госдумы предрек проблемы с Казахстаном. Если Россия не закроет вопрос Украины, возможны серьезные проблемы с Казахстаном, Арменией и другими странами. Вице-спикер Госдумы Петр Толстой выразил такое мнение, указав на важность обращать внимание на ситуацию в Казахстане. В республике происходит национальная мифология в отношении достижения независимости и перехода на латиницу. Он также отметил, что Алма-Ата является русской крепостью и призвал не забывать об этом. Если мы не закроем тему Украины, у нас возникнут проблемы с Казахстаном, Арменией и другими странами. Обратите внимание на то, что происходит в Казахстане сейчас в связи с построением некого казахского государства и переходом на латиницу. Там много интересного. Некого казахского государства. Причем презрительно так. Некого. Соответственно, чего они должны церемониться? Непонятно с кем, неким. Укравшим у русских. Их не истинно русский город с истинно русским городом Алматы. Да они явно не против туда явиться и забрать свои. Они бы давно это сделали. Да, Украина вот тут -то стоит и такое. Все действия сковывает, все руки связывает. А так бы они, что так бы они сейчас бы разошлись. Украина отзеркаливается. Области на севере Казахстана принадлежат России. Стешин. Военкор комсомольской правды Дмитрий Стешин заявил, что области на севере Казахстана исторически принадлежат России. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными. Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли, объяснил он свою позицию. Почему мы их подарили в 1991 На основании чего задается вопросом Стешин? Ну ты ладненько. Всем все подарили. И сейчас им дуже картить. Пяты у всех все подбирать кругом. Да, я вважаю, що це добре. Це добре, що вони це делают і демонструють іменно зараз, як ніколи вовремя. Коли руки коротко, коли ці руки зв'язані і зв'язані серйозно нами отут, і коли у кото виникає ілюзія, що їм можна вірити, з ними можна говорити, з ними можна даже про що тут договоритися, і вони тут же починають демонструвати, що вони не лічаться. І що вони тут же... припрутся к кому-то с какой-то войной, и они обязательно припрутся, если их не остановить вот тут и сейчас. Ну и не прикопать для верности, чтобы ни где больше даже не воняло.